Вітаю вас, це програма Наголос, схід України та його частина, що не підконтрольна українській владі, фактично заблокована, як фінансова, так і територіальна влада почала введення жорстких санкцій проти своїх громадян, які залишилися на підконтрольних так званим ЛНР та ДНР територіях. Що далі? Саме це питання ми будемо обговорювати в наступні 20 хвилин з гостем програми. В нашій студії Андрій Черкасов, екс-заступник міністра праці і соцполітики, депутат Луганської облради, доктор економічних наук. Вітаю вас. Андрій Володимирович, ну, на останніх парламентських виборах ви дуже багато часу провели на території Луганської області, саме на тій її частини, яка підконтрольна, на сьогодні підконтрольна Україні. Які враження? Що кажуть люди? Як вони живуть чи виживають? И как они ставлятся до своих колишних братьев, колышних друзей, а або, может и э, до своих родичей, которые живут по той биг баррикад. Ну, сначала хотел бы сказать, что эта территория Украины не подконтрольна, не э, там. Иногда многие переживают, насколько времени она будет подконтрольна. Это территория Украины. Вторая часть. Тяжело живут, хотя бы потому, что очень много переселенцев из Луганской области приехало в первую очередь в эти наши северные районы. Приведу пример: по четырем районам Марковскому, Миловскому, Беловодскому и Новоспасскому 1920 детей пошло в школы. Это же не не сами по себе, с ними приехали родители. Это дополнительно. Это дополнительно. Да. Некоторые школы, которые стояли под закрытие, теперь работают как полноценные школы. Дальше в Беловодском районе, по которому я депутат областного совета, к 7 тысячам пенсионеров добавилась практически такая же численность пенсионеров. Очень сложно работать работникам Пенсионного фонда, ведь это не просто принять, а это еще дальше обслуживать этих пенсионеров. Такая же ситуация с управлениями труда и соцзащиты. И это во всех северных луганских районах. А также в городе Северодонецке, Рубежном, Лисичанске. Потому что люди выезжают, как правило, туда, где поближе. Дальше люди очень переживают за будущее свое. Да, это территория Украины. Да, стоят войска. Да, блокпосты. Но каждый день они знают, что в том же соседнем станичном Луганском районе гремят взрывы, гибнут люди. И в Беловодском районе в это мирное время уже несколько раз... Пограничники подаривалися на розтяжках, мирні жителі гиблі. Тобто проблема существует своего будущего. Ну, Але і... Що стосується економічної блокади, з а... якою ми почали останні рішення Кабміну, останні заяви президента, останні заяви прем'єр-міністра, як їх сприймають на Луганщині, на Донеччині? І... До чего это может произвести на вашу думку? Надо прямо сказать, большая часть населения, подавляющее большинство, воспринимает это резко отрицательно. Причина следующая. Вы правильно сказали. Друзья, родственники, знакомые, которые остались там. Элементарные цифры, буквально несколько. В Луганщине проживало 2 миллиона 300 тысяч человек. На украинских оставшихся территориях до войны проживало 500-600 тысяч человек. 2 300 минус даже 600, миллион 700. Значит, выехало от 500 до 700 тысяч человек. Значит, на Луганщине, на... ЛНРовской Луганщине осталось от миллиона до миллиона двести тысяч человек. Колоссальная цифра. И, конечно, когда было принято решение, что эти люди не будут получать тем, кому положено пенсии, социальные выплаты, и последние несколько дней заговорили о том, что Донбасс и Луганщину ожидает гуманитарная катастрофа, на сайте корреспондент даже появилась цифра, что зиму не переживут, вдумайтесь, в Донбассе 100 тысяч человек. Это что, 100 тысяч мы уже полагаем умрут от голода и холода? Ну тогда на Украине голодомор номер два. Надо прямо говорить, что мы стоим перед на пороге гуманитарной катастрофы и нужны четкие конкретные действия власти, которые они не происходят. Я очень смутился, когда госпожа Геращенко, уполномоченная президента, сказала, мы не знаем, как довести гуманитарные конвои. Я вам скажу, когда мне нужно было своим родственникам передать деньги и еще определенные средства, они не могли выехать там, очень э, пожилой человек. Я нашел волонтеров в Бердянске, которые спокойно это сделали, оплатили только бензин. Давайте подвезем гуманитарный конвой к границам ЛНР и под эгидой ОБСЕ попробуем э, счетцы, это счетцы сделать. Даст. Что это даст? Это, по крайней мере, даст возможность людям не возможно, получить помощь. Каждый а, месяц завозят... Хоть каждый заводят... день. 41-й год. Великая Отечественная война. Фашисты напали на нашу страну. Советский Союз объявил эвакуацию. Да, люди не могли, которые остались на подконтрольной немцами территории, они ничего не получали. Это естественная ситуация. Но те, кто приехали, сразу получили помощь. А сегодня давайте представим, что если полмиллиона или миллион выйдет оттуда. Покажите мне хотя бы одно министерство и ведомство, которое скажет сразу базу данных, где есть жилье. Где люди сразу могут снять себе жилье. В селе, в поселке такой базы данных в стране не существует. Так. Я могу опять сказать, тот, кто хочет, ищет возможность, не хочет причину. Мы, в том числе и депутаты Луганского облсовета, заставили правительство создать агентство по восстановлению и Донбасса. Что делает правительство? Назначает руководителя, которого через месяц тут же увольняет. Ни положения, ни структуры, ни штата, ничего нет. Нет желания заниматься проблемами Донбасса. И надо честно сказать, либо мы говорим, что 3 миллиона мы отрезаем. И это больше не граждане Украины, либо мы ищем способ решения этих вопросов. Скажите, кого из Луганчан или Дончан привлекают для решения этих вопросов? Ответ ⁇ никого. Я убежден, что сегодня, если ты хочешь решить проблему жителей этих территорий, ищешь способ. Один из них я назвал. Я как волонтер передавал туда, занимался медикаментами и знаю способы. Поэтому скажу сразу, нежелание. Правительство, решать эти вопросы это на самом деле голодомор номер 2 Одна з головних проблем цих територій це а, проблеми з працевлаштуванням. Чи існують вони, і яка зараз ну, можливість а, отримання грошей на території Луганщини та Донеччини, та що підконтрольна. А, Та, еще не на подконтроль на Украине, скажем так. <социвший> Следующий вопрос. Значит, люди сами нашли способ. Они выехали, заметьте, их призывали выехать на территорию Украины, сегодняшней той части, где стоят наши войска, оформили пенсию, и теперь им говорят, что больше пенсионного так называемого туризма не будет. Но а как насчет того, что постановление кабинета министра Настики, на мой поле, циничный. туризм. Нет, я про термины кажу. А циников сегодняшней власти достаточно. Кто-то вкинул, и вот так, я, я не хочу сейчас давать рекламу бывшему кабинету министров, он уже бывший, да. посмотрим будут ли эти министры, но минимум 5 министров ввели в обиход нехорошие термины, и которые только делают все для разъединения Украины. Я вновь скажу, приняли вы решение отделить людей? Прямо скажите, мы отделяем 3 миллиона человек. Но вот на этой границе по Северскому Донсу ничего не закончится. Ведь сегодня идет уничтожение Станицы Луганской, уничтожение Ща. Будут уничтожены эти территории, пойдет дальше боевые действия. Поэтому я вновь скажу: 22-я статья Конституции. Грубо нарушена. Человек получил пенсию, зарегистрировался. Вот я э, получаю пенсию да. на этой территории, а завтра я перееду в Ивано-Франковск, во Львов или в Полтаву. Я что, обязан переводить пенсию? Покажите мне норму закона. Кто сегодня может такую норму показать? Ее просто не существует. Более того, после выхода постановления Кабинета министров добавились еще дополнительные документы, которые в управление соцзахиста начали требовать. Я зашел в одно из управлений, спросил, можете мне показать письменно, чье это указание? Так. В силу того, что вы правильно сказали, да. я был заместителем министра труда и соцполитики в определенный период жизни, то мне ответили, Андрей Владимирович, не существует, есть устное указание. Вдумайтесь, мы вновь перешли к телефонному праву, к устному указанию, потому что ни один замминистра сегодняшней соцполитики или министр, который поставит свою подпись, не может быть гарантирован в привлечении к судебной ответственности. А устная у нас работает. Поэтому mm -hmm. и для тех, кто находится на этой территории, усложнили ситуацию. Радикально усложнили ситуацию. Если кому-то из министерств политики это... интересно, кому это надо? Это нужно тем, кто хочет жестко отделить Донбасс. Отделить от Украины. И забыть о нем. Чтобы Донбасс сам сказал, что я совсем уже не хочу. Не хочу в Украину и все. То есть те, он, кто... Он, он, он и до этого часа был не очень... Э... Сегодня делается Украины. все определенными членами правительства, чтобы Донбасс, жителей Донбасса, отделить от Украины. А тех, кто находится на территории Украины, вот эти, ну говорят 445 тысяч, умножаем смело на два, более там миллиона человек, этих людей показать, что они люди второго сорта. На Для чего? для того, чтобы вытравить саму возможность иного мнения. На сьогоднішній день є два мнення у прем'єр-міністра його і неправильне. Але є, є ще така думка, що зараз хтось дуже прискіпливо відноситься до Одеси та до Харкова. Каже, що ці території зараз також розговтують, як і е, до того розговтували Луган з Донецьком. Що ви думаєте з цього приводу? І чи є така е, справді можливість? У нас Харків знаходиться слишком близько від границі з Росією. И поэтому я, и Одесса ⁇ это морской пограничный город. И я очень опасаюсь, что в случае усиления боевых действий эти города попадут точно так же под контроль нехороших, мягко говоря, людей. И меня не устраивает, как сына внука, правнука военных, не устраивает то, что сегодня до сих пор никто не ответил за трагедию по Дововайском. Когда тысячи наших пацанов попали в котел, сотни погибли. Ни один генерал не лишен погон. Меня не устраивает, что два генерала, начальники СБУ Луганской области, сегодня получают пенсию, их никто пенсию не лишил, которые предали страну, сдали СБУ. Что по этому поводу думает господин Наливайченко? Ответ простой, состоящий из трех слогов: ничего! Потому что страшно генералов фсбу привлекать к уголовной ответственности. Ведь потянутся ниточки к другим. Поэтому, э, хоть у нас один из генералов сказал, что контрразведка работает хорошо, ну, если захочет, я ему дам много информации, что она работает, мягко говоря, не очень хорошо. Потому что если бы работала хорошо, сегодняшнего предательства, которые совершаются каждый день, не совершалось бы. Хорошо работают добровольческие батальоны. Вот это та, те люди, которые сегодня защищают Украину. Но часом все чаще и частейше э, вбрасывается негатив про добровольческие батальоны, недостойные действия, которые они скоют. Навіщо это делается? на вашу думку? Я допускаю, что какие-то действия существуют. Но, а как... Э, Нет, си... сдается вражение, что это... Ну, гарно выбудована пропагандистская программа. Да, потому что часть из этих э, бойцов батальонов, я с некоторыми из них общаюсь, э, завтра скажут, а почему каждый день нас убивают? Каждый день прилетает град или артиллерийский снаряд с той стороны, есть и каждый день угодно. гибнут. И встанет вопрос, они пойдут, либо пойдут защищать Донбасс, либо развернуться сюда и скажут, товарищи, давайте защищать Украину, давайте ее делать единой. Потому что люди пошли добровольно, их никто не призывал. И вы знаете, когда вы правильно сказали, я провел несколько месяцев в северо-восточных районах Луганщины, и когда в конце октября ребята стоят в летних берцах, вы меня извините. А генералы приезжают показушно уже э, в зимней форме одежды. Э, э, Да, тот, кто помнит советскую армию, знает, какого октября переходили все на зимнюю форму одежды. Трапка. Еще раз говорю. То, что министр обороны поубирал тыловиков это хорошо. Кого посадили за это? Где наш бывший министр обороны, один и второй, охранником работает главным в главном стране? Гелетей должен быть осужден. И все министры обороны, все три министра обороны, которые до сегодняшнего, должны быть как минимум разжалованы. Вот тогда можно поверить, что верховный главнокомандующий заинтересован в создании армии. Жесткие методы должны применяться не к политическим оппонентам, а тем, кто... Но есть поддевание на новую Верховную Раду? Есть надежда. Кстати, я надеюсь, что комбаты потребуют отчетов от всех трех министров обороны. Очень надеюсь. За своих погибших товарищей, как минимум. Вдастся? Ну, я думаю, что те, кто э, слышали Град, а мы же с вами слышали, что такое Град. Град, как я говорю, это не стеклышко, которое стучит э, там кусочек льда по стеклышку. Тот, кто один раз хотя бы слышал Град, он уже понимает, что это такое. Я его, к сожалению, слышал. Поэтому скажу: что надеюсь, сегодня, что вот те комбаты, при всей их разности, у них есть большие проблемы э, может быть, в подготовке к работе в Верховной Рады, но они смогут потребовать от военного ведомства, в том числе отчитаться за гибель ну, Сирос. у них я головные, у них порядки. Это да. це, це значно больше, чем опыт работы депутатом. Чиновнику. Конечно. Андрей Володимирович, колись вы створивать и места компактного проживания для переселенцев. Проще и дымова и реально реализовать такие планы. Ну, это не только моя идея, это идея многих. Ви не в а, да, я считаю, что сегодня, допустим, в Киеве находится по разным оценкам от 100 до 200 тысяч выходцев из Донбасса. Давайте под Киевом выделяем площадки. Они есть при каждом городе под Полтавой, под Днепропетровском, под Запорожье. Я почему называете? города, больше людей сюда выехал. Возможно, может быть, в границах Львова. И модульно будем строить быстро городки, где будут жить 30, 50, 100 тысяч человек. Там будет развиваться малый и средний бизнес, но люди будут жить объединены одними интересами. Но у нас один уже из министров правительства сказал: вы что, нельзя это делать? Это как бы резервация. Люди должны расселяться индивидуально. Они должны ассимилироваться. С кем я должен, украинец, ассимилироваться? Я надеюсь, что этого министра больше не будет на Украине, как министра, по крайней мере. Так вот, я могу сказать, боятся. Власть сегодня боится предпринимать определенные действия. Но опять, надо ответить на три вопроса. Кто, что и когда делает? Назовите мне, кто сегодня в стране в штатном режиме, как государственный служащий, отвечает за решение проблем Донбасса. Ну кто? Такого человека просто не иснует. А раз нет, кто дальше нет, что и когда? Потому что, вновь скажу, госпожа Геращенко, для нее это общественная деятельность. А все, что делается на общественных началах, это так игра. Наскільки сьогодні важко виїхати з території підконтрольної ЛНР та ДНР на територію України і в'їхати е, на територію Луганська, на територію Донецька? Вчора станично-Луганський район обстрілювався більше 12 годин сама станиця. Відповідно, дорога обстрілювалася. Обстрілювалася Бахмутка. Вот вам ответ на этот вопрос. Тяжело, крайне тяжело. Не ходят автобусы ни с той, ни с той стороны. Их не пропускает ни наша сторона, ни та сторона. Люди выезжают только. Это машинами. началось после введения экономических санкций. Это началось сразу после введения экономических санкций. Тобто э, на территории не может проехать даже не только автобусы, насколько я понимаю, а еще и вантаживки э, с харчеванием? Ну, они проходят, но с огромным трудом. Э, проходят. Э, нельзя сказать, что это абсолютно экономическая блокада, но я вам просто скажу: вот давайте поставим себя на место водителя, который едет, и в этот момент начался обстрел. И ему деваться некуда. А если еще какой-то корректировщик скорректирует его машину, то это колоссальный риск для жизни. Поэтому просто для бизнеса, ведения там бизнеса невозможно. Второе, если это гуманитарка, она еще может пройти. А если это какой-то груз, никто не гарантирует, что на той стороне его примут и с людьми там рассчитаются. То есть есть большая я... проблема. На самом деле, это очень серьезная проблема. Я вновь говорю, что пока не будет создан отдельный орган, в котором будут работать выходцы из Луганской и Донецкой области, которые понимают ситуацию, которые, в конце концов, могилы родителей там находятся и родственников, которые мотивированы, чтобы ситуация завершилась нормально. Они понимают, чем отличается... Насколько я понимаю, Андрей Черкасов готов работать в таком органе. Еще два-три призвища, которые первым приходят на згадку. Ну, я могу сказать, министр социальной политики Василий Надрага. Так. Министр социальной политики Наталья Королевская, это луганчане. Э, министр регионального разведка э, Антолий Близнюк, дончанин. Вот вам уже сразу говорю, наш вице-премьер-министр Бойко, вице-премьер-министр Тихонов. То есть у нас достаточно людей. Но скажите, кого из них предложили э, поработать, хотя бы на общественных началах, по решению этих вопросов? Первое решение, вы, как бы вы приняли, если бы э, такая группа возможно, была створена? Нужны переговоры. Хамас признан террористической организацией, однако Израиль, ради того, чтобы не гибли единицы, а в Израиле во время обстрелов гибнут единицы, а иногда просто немножко разрушения, ведет переговоры с Хамасом. Нужны переговоры. Нужны переговоры э, с теми, кто сегодня представляет ВНР, с посредниками, без посредников, в Минске, в Женеве, э, в Донецке, в Луганске. Э, я был в Луганске в сентябре месяце. Страшно? Страшно. Страшно, когда ты идешь и ты знаешь, что тебя могут задержать в любой момент. Но это нужно делать. Это нужно делать. Потому что иначе, если мы не будем вести переговоры, то впереди зима. И когда я говорю, звучит цифра, с, э, потенциально умерших от голода и холода 100 тысяч человек, мне становится страшно. Потому что мы не можем, зная, что такое может быть, не предотвращать эту ситуацию. А ведь я вам скажу, в приграничных территориях еще и лекарств физически не хватает. Даже если люди выйдут из э, того же Луганска, ну в станично-луганском районе, я вообще молчу, там станица разрушается, в тот же Беловодск или Марковку, э, физически в аптеках многих лекарств купить невозможно. Их туда, даже туда не довозят, на нашу территорию. Поэтому проблем очень много. Но я возвращаюсь опять к одному вопросу. Хочешь решить проблему, ты ищешь пути решения. Не хочешь объясняешь, почему у тебя не вышло. Что будут делать эти молодые до 40 лет министры или через 15, когда их привлекут к уголовной ответственности за геноцид? А это будет. Они должны об этом понимать. Остальное питание. На ваш погляд, яка дия? президента, можливо, Кабміну, можливо, Верховної Ради може а, вбити останній цвях у відношенні